Белые пароходы нашего детства, исторические теплоходы, Виктор Рукавишников, герой Чусовской Сергей Васильев, которые каждое лето отсюда, с этого причала, перевозили людей с Якутска в Нижней Бестяхе и обратно, которые остались в нашем сердце, которые выполняли социально значимые рейсы, не смогут перевозить людей в этом году этим летом. Пассажирское райуправление приостановило работу и оставит здесь эти теплоходы на холодном отстое из-за убыточности. В течение навигации где-то половина рейсов они проходят практически пустые, когда он может и вообще без пассажиров сходить. Мы же работаем по расписанию, мы не идем по наполнению. И вот второй год уже подряд даже наш флагман, который всегда у нас был прибыльным теплоходом, Рукавишников, он закончил вторую навигацию уже подряд с убытком. Учитывая тенденцию, что сейчас и мы наращиваем количество быстроходных катеров речных такси, вот буквально через неделю с Санкт-Петербурга будет отгружено еще 2 катера. Уже подписан контракт еще на 2 катера. Пока по сроке строительства мы не согласовали, но оборудование на них приобретено. То есть, я думаю, что при хорошем раскладе это где-то конец июля, потому что только с Питера только доставка занимает, по самый оптимальный срок 15 дней. Эта навигация покажет, как будем работать. Но я, допустим, по статистике говорю, что люди стали предпочитать все-таки скоростную перевозку. При действующих тарифах 250 рублей за проезд на тихоходном теплоходе и 300 рублей на катере люди все-таки предпочитают катера. Единственное, что это, конечно, проблемы выходных дней, когда пассажиропоток значительно увеличивается. Но поймите, что частная компания, она не может из-за вот этих выходных дней без поддержки государства, а поддержки государства у нас практически нет. Это я вам однозначно на Нижнем Бестяхе. Есть проблемы и по другим маршрутам. Этот год это очень явно показал, когда кризис наступил. Очень многие компании в начале навигации просто отказались от перевозок. Сейчас Минтранс решает эти проблемы, но что будет? Вроде бы они решены формально. Посмотрим, навигация покажет. Но навигация будет непростая. Я думаю, что и пассажиропоток уменьшится. Чем меньше у населения денег, тем меньше они двигаются. По стоимости я пока не готов сказать, но есть желание оставить стоимость на уровне прошлого года. Наверное, это определится буквально в начале следующей недели. Будем считать, смотреть.